Ну что, немытая Россия. Страна рабов, страна господ. Тебя пытался отскрести я, но кто ж такую отскребет? Ты мне досталась не принцессой. Полуразъятая страна, битком набита грязной прессой, и грязных выборов полна. А сколько было грязных денег, гусинских, господи, прости. И вот я взял чекистский веник и принялся тебя мести. Для упреждения звучно гаркнув, я поднял родину с колен и выгнал грязных олигархов. И чистых вырастил взамен. Я прессу заново отстроил, как тут водилось из кони. Я бабки грязные присвоил. И стали чистыми они. И ничего же не пропало. И недовольство гул затих. И грязных выборов не стало. Не стало вовсе никаких. Но грянул кризис несуразный системы штатовской жилой. И вновь Россия стала разной. А значит, грязный. Боже мой, на этом диком, плоском блюде, как хочешь, так им и владей, внезапно проступили люди. Как чисто было без людей. И выбор к будущему лету, к восторгу лохов и растяб. Пусть не из двух-то нету, но из полутора хотя б. Прощай, живучая зараза, я не тот, и ты не та. Быть может, за хребтом Кавказа теперь возможна чистота. Там чище всяких мой Дадыров отмыл проблемный регион, мой верный ставленник Кадыров. Но кто там я, когда там он? Уйду, не понят и не признан, с угрюмым видом пацана. Прощай, немытая отчизна. Неисправимая страна.